4 мужчин, зевая и лениво разговаривая, шли по тропинке на другую сторону городского кладбища. В тот день работникам ритуальной службы было много дел. 3 могилы уже были выкопаны, и предстояло доставить новых гостей. Так гробовщики между собой называли 3 умерших. Все умершие были людьми без постоянного места жительства. Их родственников так и не нашли. Они были похоронены за государственный счет как неопознанные. Вскоре на кладбище приехала машина, и другие мужчины, ругаясь и шутя, потащили 3 гроба на кладбище. И действительно, от них шел невыносимый запах. Чего удивляться? Тела лежали в морге почти месяц, пока полиция занималась делом. Было известно, что 2 из них умерли от отравления каким-то суррогатом. 3 был убит в драке или чем-то подобном. Пока шло расследование, потом произошли проблемы в морге. Холодильники сломались накануне. В общем, много причин, а обычные копачи должны были взять на себя вину. Они, злясь и ругаясь, принялись за работу. Наконец 2 трупа были захоронены. Кажется, стало легче, даже запах почти исчез. «Может, мы уже привыкли», — предложил один из них. «Господа, давайте поскорее завершим и закурим». Все поддержали. Они методично опустили гроб в могилу и начали работать лопатами. И тут один из копачей, и еще молодой парень, попросил: «Господа, давайте сделаем перерыв, сил больше нет». Что делать? Все бросили лопаты и потянулись за сигаретами. Мужчины сидели, курили в полной тишине. У всех были одни и те же мысли. Кого они сегодня хоронят? Были ли у них родственники, друзья, наверное, и семья? Что произошло в их жизни? Почему они потеряли все? А теперь у них даже имени не будет на кресте, только номер. Никто не придет, не положит цветов, не вспомнит на могиле. Грустно и страшно, что иногда человеческая жизнь заканчивается так. «Как похороны собак», — сказал один из гробовщиков. «Да», — согласился второй. «А кто в этом виноват?» «Не знаю», — пожал плечами третий. «Не дай бог, чтобы с нами так случилось. Хотя все равно все там окажемся, но каждый в свое время». 4 рабочий, молодой парень, молчал, слушая разговор старших товарищей. Только кивал, соглашаясь. Он тоже был очень устал и хотел все закончить. Парень подошел к полузакопанной могиле, опустился на колени и склонил голову. «Роман, кого ты там хочешь увидеть?» — крикнул ему насмешливо Виталий, самый старший из их бригады. «Не можешь насытиться запахом». Остальные засмеялись. «Дядя Виталий, кто-то стучит», — Роман поднял голову, лицо у него было белее мела. «Это камни падают, где-то осыпается земля, это все». Он был еще зеленым, неопытным. Поддерживаемый шефом и своими партнерами. «Я говорю, что кто-то стучит», — упорно повторил Роман и указал пальцем на могилу. Мужчины наклонились над могилой, и тогда все 4 услышали звук, который никак не походил на звук осыпающейся земли. Это был слабый, но настойчивый стук, как будто кто-то действительно стучал в дверь. Секунда за секундой становилось все неувереннее. Стук мертвого человека. Виталий нахмурился. Как это возможно? Ведь привезли из морга. «Давай закопаем его и уедем отсюда». «А если там живой человек?» — тихо спросил Роман. «А ты как думаешь?» Виталий покачал головой. Открыли его в морге. И этот запах, его было чувствовать. Те 2 гроба воняли, этот нет. Роман сказал с сомнением. Мужчины согласились. Этот гроб не воняет. Они неуверенно топтались на краю могилы, когда услышали еще один стук из-под земли. «Может, откроем?» — предложил Виталий. Он понимал, что с этим гробом что-то не так. А если в гробу действительно был живой человек? 2 мужчин прыгнули в могилу и начали выбрасывать землю.
Двое других были готовы их заменить. Показался гроб. Мужчины подняли его на поверхности, оглядываясь, как преступники, открыли крышку. В гробу лежал мужчина средних лет, совершенно нагой и без следов вскрытия. Руки подняты вверх, рот открыт, как будто хотел что-то крикнуть, но не хватило сил. Виталий потрогал его и побледнел. «Люди, он теплый!» — крикнул и сразу ощутил пульс на его шее. Выходит, что он жив, есть пульс. Копачи поспешно вызвали полицию, скорую и своих начальников. Не забыли укрыть мужчину курткой, чтобы согреть. На улице был уже октябрь. Роман побежал в дом управляющего кладбищем и притащил его к гробу, ткнул носом, но тот даже не дрогнул. Так и лежал в гробу до приезда полиции. Когда приехала полиция, они думали, что мужчины просто пьяные и у них галлюцинации. Но когда осмотрели найденного мужчину, у них появились вопросы. Где следы вскрытия? Мужчина явно не мертв 3 недели. Он свежий и все еще жив. Пульс есть, но его нет. Молодая девушка-врач почти упала в обморок, увидев, кого вызвали. Но она взяла себя в руки и начала осматривать мужчину. «Заберите его в реанимацию», — крикнула водителю. «Может, удастся спасти». Копачи вынули своего несостоявшегося клиента из гроба, погрузили на носилки и затащили в карету скорой помощи. Потом, глядя на машину, почесали головы. Чуть не похоронили человека заживо. Если бы не слух Романа, была бы катастрофа. Выживет ли этот бедняга, это уже другой вопрос. Господа, спасибо за бдительность. Полицейские поблагодарили копачей и покинули кладбище. Но что случилось? Этот вопрос волновал всех. Естественно, в первую очередь следователи отправились в морг, чтобы узнать, как так получилось, что на похороны отправили живого человека. Как он вообще оказался в морге и в гробу? Тем временем в морге начальник отдела Богдан уже ломал голову, как выйти из сложной ситуации. Дело в том, что утром в морг пришел санитар Алексей, который сильно пил. Некому было его заменить, ночная смена уже ушла. И тогда Богдан, плюясь, приказал ему не показываться и выполнять свои обязанности. В этот день нужно было загрузить 3 тела, не забранных из холодильников. Он указал, какие тела забрать, и пошел готовиться к следующей секции, бормоча себе под нос. Снова привезли еще одного бездомного. Что за наплыв бездомных в их место? Кстати, 4-й не был загружен в холодильник, но был в том же помещении. Туда и направился Алексей. Богдан был отвлечен важным разговором с региональными начальниками. Потом подписал привезенные полицейскими документы, думая о своем. Когда Богдан пришел в себя, 3 гроба уже уехали на кладбище. Он пошел к холодильнику и обнаружил, что одного тела не хватает. «Алексей, где тот, что был у холодильника?» — крикнул санитару. Отправился на кладбище. Пьяным иканием ответил тот. «Как на кладбище?» Богдан побледнел. «Это не тот». Он бросился к холодильнику. Действительно, тот, кого нужно было отправить, все еще лежал в камере. Слава богу, холодильник был уже отремонтирован, так что запах разлагающегося тела был едва уловим. Алексей, понимая, что натворил, оправдывался. Сказал, что ему надоел этот запах, и решил, что 3-го заберут быстрее. «Богдан, какая разница в какой последовательности? Им это уже не важно», — оправдывался Алексей. Начальник отдела схватился за голову. Как теперь все формализовать? Да еще работа с полицией не завершена по последнему телу. Свалить вину на санитара. Но это его вина. Позволил работать пьяному и не выполнил своих обязанностей. Потом Богдан немного успокоился. Кто будет разбираться с телами бездомных? Бомж есть бомж. Похоронит этого 3-го и все. Может,
все утихнет. Богдан уже начал успокаиваться, когда к нему вдруг пришел следователь. У старшего инспектора сердце ушло в пятки. Теперь будут проблемы. Когда услышал от следователя, что в гробу нашли живого человека, чуть не умер от страха. Пришлось во всем признаться. Так, тебе привезли живого человека, а ты даже не заметил. Следователь был удивлен. Простите, он был осмотрен вашими коллегами. Моими коллегами, скорой помощи. В конце концов, его привезли машиной. Я не стал приглядываться, просто не было времени. Санитар готовил его к секции, и это все. Оправдывался Богдан. Этот же Алексей. Следователь покачал головой. Нет, другой, ночной смены, ушел утром. Но тоже не сомневался, что привезенный уже мертв. Следователь не стал дальше спорить. Обстоятельства говорили сами за себя. Мужчина оказался живым. У следователя были вопросы к своим коллегам. Те поклялись, что нашли бездомного на окраине города. Приехавший врач скорой помощи констатировал смерть. Вероятно, смерть была не криминальной, скорее всего, из-за проблем с сердцем, а также признаков недоедания и антисанитарных условий. Тогда оперативники почти молились, чтобы не иметь дела с бомжом, работа с таким контингентом не приносила удовольствия. Все мы смертные. С легким сердцем они отправили тело в морг. Врач скорой помощи, осмотревший бездомного, сделал большие глаза, когда следователь сказал ему, что мужчина жив. Но он был мертв. Я повторял одно и то же. Нет пульса, зрачки не реагируют. Да, он был еще теплым, но определенно мертвым. Оказалось, что не мертвым. Судмедэксперт рассмеялся. Потом услышал шепот водителя скорой помощи, что врач был с утра в плохом состоянии. И так легко сдаешь своего врача. Следователь усмехнулся. Да, устал от него. Признался водитель. Заставляет страдать и пациентов, и коллег. Он пьяница, не раз приходил на работу с похмельем, а начальство не может его уволить, потому что его жена занимает высокий пост. Может, теперь поможешь нам? Попробую, кивнул следователь. И этот следователь, молодой сотрудник Следственного комитета, по имени Иван, был в шоке. Из-за халатности некоторых структур чуть не похоронили человека заживо. Вопрос, выживет ли он? К счастью, несчастный оказался жив. Он провел неделю в реанимации, а затем медленно восстанавливался. То, что мужчина рассказал Ивану, было неожиданно. Оказалось, что бездомный вовсе не был бездомным, а учителем математики из сельской школы, расположенной вдали от города. История была следующей. В конце августа Николай был отправлен в город на педагогическую конференцию. Его выбрали от района, потому что в прошлом году он стал лауреатом конкурса «Учитель года». В области планировали вручить ему благодарственное письмо от губернатора. Жена Милена не была в восторге от поездки, но что поделать? Профессия мужа обязывает его бывать на таких мероприятиях. Это в некотором роде честь, кто-то от района должен ехать. Дочь Юлия, ученица 11 класса, была взволнована и написала отцу огромный список пожеланий. Все, что ей нужно, он должен был привезти из города. После конференции Николай занялся покупкой подарков для дочери. Юлия в списке указала беспроводные наушники одной фирмы. Они были недешевые, к слову, но поскольку Николай еще не потратил все деньги, мог позволить себе порадовать дочь. Он пошел по магазинам и не заметил, как за ним последовали двое. Потом догнали его в глухом переулке, ударили чем-то тяжелым по голове. Затащили без сознания в подвал. Раздели догола, сняли даже одежду. Для смеха бросили рядом какие-то тряпки, которые валялись в подвале после каких-то бездомных. Николай очнулся и ничего не помнил. Сидит в одних трусах и пытается вспомнить, кто он.
Сильно ударили по голове, память исчезла. Холодно. Он нашел эти тряпки, поморщился, но надел. Никаких документов, никаких денег. Вышел из подвала, а люди шарахались от него. Что делать? В голове пустота. Но все же мог мыслить и пошел искать полицейский участок. Пытался спрашивать прохожих, но все только отсылали его и крутили носом. Наконец встретил 2 полицейских. Подошел к ним и попытался объяснить, что не помнит себя, не знает, что случилось. Но полицейские только улыбнулись и посоветовали меньше пить. Потом пригрозили, что заберут его в вытрезвитель, где научат быть человеком. Николай понял, что полиция не поможет. Пошел по улице. Вечером его заметили другие бездомные. Сначала они тоже пытались его ограбить, но когда поняли, что у него ничего нет, прогнали. Но он держался за них как за соломинку, умоляя не бросать. В конце концов жалились, привели в свое убежище в старом заброшенном доме на окраине города. Там и жил Николай. Вместе с другими бездомными ходил на свалку собирать металл и макулатуру. Заработанные копейки отдавал в общий котел. На эти деньги покупали еду и водку. Николай не пил, только немного ел. Так прошло 1,5 месяца. Николай все еще ничего не помнил. Становился слабым и больным, вероятно, из-за недоедания. Бродил по улицам, пытаясь что-то вспомнить, но в голове была пустота. Потом заболел. Упал, понимая, что умирает. Но ошибался. Очнулся, когда почувствовал толчок и звук сверху. Открыл глаза. Вокруг была полная темнота. Пытался двигаться и понял, что лежит в ящике. Осознал, что в гробу, в могиле, и его хоронят. От ужаса стал стучать, метаться и кричать. Но сил не было, тело болело. Трудно было дышать. Понял, что умирает. Начал терять сознание, но в слабом теле вспыхнуло сознание, и вернулась память. Вспомнил свое имя. Вспомнил конференцию, удар в переулке и жизнь бездомного. Пытался кричать, но страх сковал голосовые связки. Захлебнулся воздухом и слабо стучал по крышке гроба. Николай очнулся в больнице. Сначала думал, что умер и в раю. Первая медсестра казалась ангелом. Врачи думали, что он сходит с ума, но он постепенно восстанавливался и шел на поправку. В это время его жена уже спешила к нему в город. Все это время Милена обивала порог районного отдела полиции, надеясь найти хоть какие-то сведения о муже. Сначала ей обещали, потом утешали и клялись, что найдут. Но время шло, и надежда умирала. Однажды следователь из районного отдела полиции намекнул, что, возможно, Николай сбежал от семьи к любовнице в другой регион. Бывали такие случаи. Милена только обиделась. Ее Николай не мог вести двойную жизнь. Она сама пыталась искать мужа, размещала информацию в интернете и ходила по городу. Искала мужа, но они, видимо, ходили по разным улицам и не встречались. Наконец пришло долгожданное известие. Муж жив. Когда Милена узнала подробности, почти посидела, представляя, через что прошел ее Николай. Она поспешила в город, решив больше никогда не отпускать его одного. Их встреча в больнице была бурной. Они плакали и смеялись. Медперсонал, заглядывая с любопытством, только удивлялся. Какая пара! Как хорошо, что все так закончилось. Николай поехал с Миленой домой, беспокоясь, что едет к дочери без подарков. Но Милена только успокоила его. Какие подарки? Самый главный подарок — и это ты. Целый и невредимый. В деревне быстро узнали, что произошло с Николаем. Люди приходили к учителю за подробностями, но он не любил говорить о случившемся. Неприятно вспоминать бездомную жизнь, особенно ситуацию в гробу.
А в городе после этого случая разразился скандал. Хотели уволить начальника морга, но его начальство встало на его защиту. Жалко было терять такого специалиста. Богдан был отличным профессионалом. Алексея, конечно, уволили. Ему даже дали условный срок. Те, кто нашли Николая, легко отделались. Их перевели на работу в отдаленные районы области. Врача скорой помощи уволили. Против него возбудили уголовное дело, но вскоре прекратили, потому что врач умер от проблем с печенью. Гробовщиков же за спасение человека поблагодарить забыли. Их просто опросили, и на этом все. Начальник только пожурил их за беспокойство. Теперь скажут, что это не первый раз. Сколько людей было похоронено заживо. Но мужчины не сердились на начальника. Они знали, что говорят. В этот раз им повезло, почти чудо. Только Николай, когда полностью оправился, приехал в город. Нашел мужчин и пожал руку каждому. Каждому дал немного денег. Особенно поблагодарил Романа. Как он услышал стук из-под земли. Роман только смущенно улыбнулся. «Не обвинишь их за моральное и физическое состояние?» — спросил Виталий, главный гробовщик. «За что?» Николай пожал плечами. «Я жив и благодарен Богу. Мне не нравится это дело. Снова будут задавать вопросы, все выяснять. А я хочу забыть это как страшный сон». Николай вернулся в деревню. Он был с Миленой. Жена не разрешала ему больше ездить одному. В этой истории есть только один положительный момент. Николай, вероятно, будет жить долго, потому что однажды его уже чуть не похоронили.